Борис Пастернак. «Бабье лето», читает Павел Беседин. Лист смородины груб и матерчит, в доме хохот, и стекла звенят, в нем шинкуют, и квасят, и перчат, и гвоздики кладут в маринад. Лес забрасывает, как насмешник, этот шум на обрывистый склон, где сгоревший на солнце орешник, словно жаром костра опален. Здесь дорога спускается в балку, здесь и высохших старых коряк, и лоскницы осени жалко, все сметающее в этот овраг, и того, что вселенная проще, чем иной полагает хитрец, что как в воду опущена роща, что приходит всему свой конец, что глазами бессмысленно хлопать, когда все пред тобою сожжено, и осенняя белая копоть паутиною тянет в окно. Ход из сада в заборе проломан и теряется в березняке, в доме смех и хозяйский гомон. Тот же гомон и смех вдалеке.